Приветствую всех! Сейчас вам хочу показать устройство. Это устройство для пеллетной горелки, камин. У нас есть Arduino, у нас есть ESP32, 4 датчика DS18B20, датчики температуры, 3 реле, это 3 светодиода, OLED-дисплей, энкодер и модуль часов реального времени. По техническому заданию у нас первое и второе реле работают от датчика температуры с гистерезисом всего лишь. Третье реле работает по двум датчикам температуры. Это, допустим, вот эти вот датчики, тут всего 4 их. Вот эти два датчика температуры работают по третьему реле, то есть при превышении одного из датчиков температуры, если превысилась температура, то реле отключается. Также это же реле третье, оно работает по таймеру. Тут у нас есть недельный таймер, то есть в каждом дне недели, от понедельника до субботы, мы выставляем, допустим, в понедельник, в какое время включиться, а в какое время выключиться. Таких два таймера в каждом дне из недель. Сейчас я вам покажу. Включаем. Вот, у нас включается одно из реле. Сейчас я вам покажу, как это видно. Вот так вот выглядит. Сейчас я выключаю и включу сейчас. Смотрите, при включении напряжения, напряжение устройства, да, у нас все 4 датчика. После опроса 4 датчиков, после того, как они уже опросятся, и эти 4 датчика, после этого включается уже реле. Включаем. Вот здесь, смотрите, первый датчик, второй, третий, четвертый. И после этого включается реле. Здесь у нас есть энкодер. Энкодером длительным нажатием, если, допустим, вот этот датчик, это третье реле включенное, то длительным нажатием мы можем его отключить. Или если оно включенное, то длительным нажатием мы можем его отключить. Третье реле. Два реле работают просто по датчику температуры со своим гистерезисом. Короткое нажатие энкодера, мы переходим в меню. Это реле номер 1 температура. То есть если я нажму еще раз на энкодер кратковременно, мы заходим в это меню. Так. Заходим в меню. Здесь в меню вот этого датчика температуры у нас получается установка температуры. Нажимаем еще раз кратковременно. И здесь мы можем сделать больше, меньше настраивать. Нажимаем кратковременно. Крутим. Это выход. Это гистерезис и температура. Гистерезис это значит отнять от температуры. Допустим, если температура у нас 32, вот здесь написано, если 32, если гистерезис 1, то при 31 температура будет включаться, при 32 она будет выключаться. Выходим из этого пункта. То же самое и на втором реле. Вот эти два реле, они одинаковые. Вот то, что касается третьего реле, вот этого, тут есть у нас температура, вот, и гистерезис. Это температура первого датчика, это температура второго датчика, без гистерезиса. Выйдем. Это что касается третьего реле. Вот здесь у нас есть тут реле номер 3. Это получается у нас понедельник. Номер 2. То есть реле номер 3 это вторник. Наверняка видно, да? Вторник.
среда, четверг, пятница. И это получается у нас настройки времени. То есть модуль часового реального времени вы можете настроить. Это выход из главного меню. Вот, допустим, пойдем вот в понедельник. Заходим. Это получается первый таймер, часы включения. Мы можем настроить 2 часа, минуты, 2 часа 5 минут. Оно у нас включится. Для включения вот тут написано 1 вкл мин. То есть минуты включения. Так, дальше идет выключение. Когда он у нас выключится? Выключится у нас, допустим, в 4 часа, минуты, 4 часа 2 минуты. Он у нас выключится. Это что касается этого таймера. То есть включить этот таймер или выключить. Вот включение, вот выключение. Вот так вот. И в каждом таймере есть свое включение, выключение. В этом мы сейчас в понедельнике это второй таймер включения минуты. Это минуты второго таймера. Это выключение час. Это выключение второго таймера минуты. Это что касается второго таймера, вообще его включить или выключить. То есть использовать или нет. Это выход. Нажимаем, выходим. Также и вторник, среда, четверг, пятница. В общем, реле таймер времени. То есть в каждом из дней недели, от понедельника до субботы, вы можете настроить. Там в каждом дне недели есть 2 таймера. Включение или выключение. Также использовать этот таймер, включить этот таймер или выключить. То есть если вы выбираете, то оно будет включено. Оно будет включаться и выключаться по заданному времени. Но при этом, если таймер не сработал и реле еще не включено, вы можете длительным нажатием это реле включить. Также и отключить. Но если до включения таймера осталось, допустим, 5 минут, предположим, и вы хотите его включить, то вы его включаете. Оно пройдет время, эти 5 минут, все равно оно внутри программы, оно сработает, как бы включение, ничего не произойдет, но просто останется в реле включенным. Предположим, такая ситуация, что через 5 минут нужно будет выключать реле, а вы его включили. Оно было выключено, вы его включаете принудительно длительным нажатием, и через 5 минут просто по реле, по времени реле, оно выключается. То есть принудительное включение, это не значит, что если вы в ручном режиме включили, что оно остается включенным всегда. То есть программа сама будет продолжать работать. Но при этом, если таймер сработал и реле номер 3 включенное, и один из датчиков превысил температуру, установленную в меню, то оно выключается до тех пор, пока эта температура не спадет. Так, вот смотрите. Вот это реле, другое реле. Сейчас вот я его включаю. Длительным нажатием я включил номер 3, это реле. Опять нажимаю, выключил. Вот такое вот устройство. Всем пока.